Вот такие 3 птички ко мне подходят в кормушку для птиц. Когда я там что-то насыпаю, даже пиццу ложу или рис, вот они там подкармливаются. Все по очереди. Но сначала залезает самый большой, потому что другим нету места туда залезть. Пока он все хорошее не съест, другие туда не залезут. Ждут своей очереди. Ну а как у вас в Гардене? Много бывает таких птиц? Вон еще 4-я идет. Вон за елочкой внизу. Черная. Видите? Все собираются. Все, кому не лень.